Ребята, всем привет! Такая вот у нас сегодня погода. Как видите, зимы так и нету. Это Краснодарский край. Сегодня обещают плюс 12. Сегодня 7 января 2024 года. Хочу поздравить вас с Рождеством, пожелать всего самого наилучшего, здоровья, счастья, любви, семейного благополучия в ваших семьях. В общем, всех благ. А сегодня речь пойдет о дворниках. Значит, я столкнулся с такой проблемой, как скрип при работе дворников. Вот. Многие смазывают вот эту вот часть резинки. Кто что делает? Смазывает эту часть, подгибает вот эту трапецию. Вот. Кто что делает вообще. У меня была проблема довольно-таки простая. У меня просто вот эта вот часть, эта резинка, она завернулась вот так вот. Вот так вот. Получается, когда работал дворник, он скрипел. Вот. Что я сделал? Я просто-напросто поднял вот так вот и вот так вот чуть провернул его, чтобы он вот так вот не загибался. Вот. Так что вот так вот. Сейчас у меня с этим проблемы нет, в принципе. Все нормально. Так что задавайте вопросы, комментируйте, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Буду еще снимать видео. Предлагайте темы для съемки. Так что как-то так. Все, всем удачи и пока.